Изнывая от боли пылающих ран, часто я под крестом воздыхаю. То пугает пророческий путь христиан, то на нем устаю, унываю. И тогда ободряющий голос Христа веет свежестью Тивериады, вновь зовет за собою, и тяжесть креста облегчает словами отрады. Кто за мною идет и свой крест не несет, недостоин меня и спасения. Не узрит тот обитель небесных высот, не постигнет святого учения. Не страшись, если волей благого Отца суждено тебе узкой тропою, под ударом бичей, под шипами венца, тяжкий крест свой нести за собою. Ни рука лиходея, ни случай слепой облекли для тебя это бремя, но любви бесконечной, по воле благой, ему есть свой предел, свое время. Он рассчитан с любовью, с заботой Отца и по росту тебе, и по силам, чтобы смог ты его донести до конца, может быть, и до самой могилы. Чтоб блаженным ты был, свято праведно жил, благодатью святой наслаждался, перед лютой бедой не робел, не тужил, добрым подвигом впредь подвязался, чтобы образ святой и подобие его среди шумной толпы суетливой в существе отражалось в сознании твоем. Должен крест ты нести терпеливо. Не завидуй чужому, упал, не ропщи, и не сетуй на тяжкую долю, утешения в горячей молитве ищи. Прославляй неизменную волю. Через пучину страстей в лучезарную даль служит он для тебя переходом. Там навеки забудешь тоску и печаль в Царстве Божьем с Божьим народом. Не один ты, согбенных под тяжестью ран, крестоносцев великое племя. Вереница идет за Христом христиан в наше злое последнее время. Кто в пути ослабел, кто в борении ослаб, видят всех его светлые очи, видят тех, кто от зноя томится, кто пал в непроглядной мучительной ночи. Но мужайся, великое племя Христа, не гасите священное пламя, поднимите под тяжестью мук и креста еще выше победное знамя.